всегда найдется женская рука, чтобы она прохладно и легка, жалея и немножечко любя, как брата, успокоила тебя. Всегда найдется женское плечо, чтобы в него дышал ты горячо, припав к нему беспутной головой, ему доверив сон мятежный свой. Всегда найдутся женские глаза, чтобы они всю боль твою глуша, а если не всю, то часть ее, увидели страдание твое. Но есть такая женская рука, которая особенно сладка, когда она измученного лба касается, как вечность и судьба. Но есть такое женское плечо, которое неведомо за что не на ночь, а навек тебе дано, и это понял ты давным-давно. Но есть такие женские глаза, которые глядят всегда грустя, и это до последних твоих дней глаза любви и совести твоей. А ты живешь себе вопреки, и мало тебе только той руки, того плеча и тех печальных глаз. Ты предавал их жизни столько раз, и вот оно, возмездие настает. Предатель, дождь тебя наотмашь бьет, предатель, ветки хлещут по лицу, предатель, эхо слышится в лесу. Ты мечешься, ты мучишься, грустишь, ты сам себе все это не простишь. И только та прозрачная рука простит, хотя обида и тяжка. И только то усталое плечо простит сейчас, да и простит еще. И только те печальные глаза простят все то, чего прощать нельзя.